Так, сейчас прет у нас Орион. Мы едем в другой лес. Мы здесь еще ни разу не были. Пошел. Сел Орион. Опа. Сам заглушился. Все, Орион труп. Руками утухнешь. С ножки ты его не заведешь, тебе вода будет мешать. Попробуй. О, завел. Давай, пошел. Давай. Хорош. Стой там, стой. Планета пошла. Так. Вытащил. Едем дальше, друзья мои. Так, летит Орион. У нас тут очень сильно болотистое место. Спокойно пролетел. Планета, давай! Давай, родная, давай! Квадрик. Давай. Ух! Так, Орион пошел. Не провалился. Так, сейчас поедет планета. А нет, квадрик поехал первый. Так, поехали. Как Орион, ну хорошо, он даже не проваливается. Давай! Планета идет в бой. Квадрик едет. Оп. Слегка провалился. Объезжаю дерево. Все, поедем дальше. Планета летит. Давай, родная. Уи! Орион прошел, вот тоже закидала. Квадрик летит.
Ух, проваливается. Проехали все на ура. Так, Орион там вдали встрял, его выехал. Летит. Вперед. На всех парах. Так, дерево его любимое. Вот, Ориончик засел, давай. Толкани его. Готов. Вторая была. Вторая? Ну-ка, квадрищик подкрадывается. Планета газу! А где Андрюха? Все проскакивает. Саня, давай быстрее, быстрее, быстрее. Сейчас. Давай, давай, давай. Квадрик спасает всех сегодня, ё-моё.